Добрий день, я Петро Козловський. Ми зараз знаходимося в навчальному центрі Альфа, де в нас проходять заняття живопису, образотворчого мистецтва і арт-терапії. У нас великий дружній колектив, у нас гарна творча обстановка. На сьогоднішній день займається більше 30 студентів. Учників, художників, дехто знаходиться на початковому рівні, дехто вже більш професійно працює. І в тому числі у нас вже є художники, які можуть писати вже абсолютно самостійно професійні роботи, ставити перед собою творчі завдання і втягнути їх у життя. А користуючись нагодою, я хотів би запросити всіх бажаючих, хто хоче чи продовжити своє творче навчання. В образотворчому мистецтві в живописі чи то з самого початку хотів би, не маючи досвіду в живописі, приєднатись до нас. Будь ласка, приходьте в навчальний центр Альфа, а ласкаво просимо. Я полтора года сделала перерыв в своем рисовании, и как только узнала, что есть такой курс, не смогла удержаться и пришла сюда. И сейчас хожу два раза в неделю, у меня сейчас чуть больше времени, и все время, которое у меня есть, я практически провожу за своими картинами. Мне очень нравится курс, у нас очень хорошая команда здесь, очень хороший преподаватель. И в целом атмосфера такая, что приятно провести и воскресенье, и вечер буднего дня. Я пришла на этот курс по рекомендации. Я новичок. Это сегодня мое третье занятие. Я очень довольна, что есть возможность по воскресеньям проводить время со смыслом и творчески реализовываться. Тут очень приятная атмосфера и хорошая компания. В Германии я уже 4 года и все это время я искала хорошего преподавателя по живописи и наконец его нашла. Это Петр, замечательный художник, творчеством которого я вдохновляюсь и стремлюсь к такому же уровню. Занимаюсь я уже месяц и каждая картина для меня это выход на новый, новый этап. В своем развитии художественном. Вот. Так что я очень рада, что присоединилась к этому сообществу Альфа и готова развиваться дальше и дальше. Спасибо. Когда-то в детстве я ходила в художественную школу и долгое время после этого не могла места, где я могла воплотить в реальность свои детские фантазии. И тут мне сказали, что у нас в Бюссельдорфе есть клуб Альфа, где преподает замечательный преподаватель. Петро Козловский, и что здесь можно научиться рисовать маслом. Вот поэтому и здесь. Замечательное место, всем рекомендую. Приходите. Здравствуйте, меня зовут Татьяна Варгина. Я уже второй год занимаюсь в этой студии под руководством Петра Козловского. И стремлюсь, скажем, совершенствовать свои работы, повышать результаты. Надеюсь, у меня это получается. Вот одна из последних работ Uh, который ми написали вместе з Петром. Петро ну, Петр наверняка каже, що це написала тільки я, але з його помощью. Дякую большое, буду продовжувати займатися. Я зараз знаходжуся в альфа-центрі. Малюванням я займалася тільки в школі, але потім почула, що у нас є такий український наш відомий художник Петро Козловський. Який, тобто, проводить курси малювання, і можна попасти навіть людям, які ж гарно, ну тобто хочуть малювати, але не мають таких здібностей. І Їх... я була вражена, коли попала на заняття. Тобто, коли ти навіть новачок і приходиш сюди, тобі Петро Олексійович абсолютно допоможе, і просто години малювання приходять з великим радістю. Тобто Ти розслабляєшся і отримуєш велике задоволення. Тобто, рекомендую всім нашим співгромадянам і не тільки, будь ласка, приходьте і насолоджуйтеся.